С одной стороны, на такое мероприятие пришло гораздо меньше людей, чем обычно приходят, так как у нас зачастую вход свободный. А сегодня у нас как бы цена 5 гривен, и эти деньги идут на помощь детям и пришло гораздо меньше людей. Но с другой стороны, вся эта публика, они действительно были заинтересованы, участвовали в наших аукционах, покупали стихи поэтов, и как бы собрали мы достаточно хорошую сумму денег, как для первого раза. Этим мы очень довольны, а также, как поэт, тоже скажу, что я очень довольна отдачей публики, публика реально заинтересована, никто не бегает там по туалетам, в бару, реально слушают, и это очень приятно. В общем, получилось не сильно масштабное, но очень такое такое теплое мероприятие. Всеобщая цель это помогать малоимущим, также детям из дома и продвигать их культурную и здоровый образ жизни. Ну и, конечно, помогать поэтам э, развиваться, потому что люди не должны только ходить там на учебы, работы, но и иметь какое-то хобби. Кто-то занимается спортом, кто-то пишет стихи. Почему бы, если э, даже человек начинает просто писать стихи, приятно прийти вот послушать других, кто более опытный. Хотим поблагодарить организацию поэтов «Красных за поддержку творческой молодежи, организацию «Позитивные люди» делают пользу обществу, а также бар Underground за то, что приютил нас сегодня и в некоторые другие дни.